Двигатель — это сердце автомобиля. От его работы зависит не только комфорт и динамика, но и долговечность машины в целом. Особенно это актуально для владельцев подержанных автомобилей, ведь двигатель часто становится первой жертвой времени и эксплуатации. Многие моторы созданы с расчетом доездить до следующего владельца, но это правило не для всех. В истории Рено есть и настоящие тяжеловесы надежности. Моторы легенды, чей ресурс измеряется не десятками, а сотнями тысяч километров. Агрегаты, которые готовы прощать ошибки обслуживания и пережить суровые условия. Но какие из них заслуживают титул самых надежных? В этом мы попробуем разобраться. Вы на канале The Auto Top, и это самые лучшие двигатели Renault. Поехали! В середине 2000-х годов альянс Renault-Nissan создал двигатель, который должен был стать универсальным решением для миллионов автомобилей по всему миру. Под капотом Renault он получил индекс H4M, а у Nissan HR16DE. Это не просто два названия, это отражение единой инженерной философии, объединившей японскую надежность и европейские экологические стандарты. За основу взяли алюминиевый блок цилиндров с цельнолитыми чугунными гильзами. Такая конструкция позволила сбросить 38 килограммов по сравнению с чугунными предшественниками. Машины стали легче, а нагрузка на переднюю подвеску значительно меньше. Кроме того, алюминиевый блок лучше отводит тепло и быстрее прогревается, что особенно важно для российских зим. Но главной особенностью стал привод ГРМ. Вместо привычного ремня здесь использовали пластинчатую цепь. Инженеры Альянса сознательно пошли на этот шаг, чтобы увеличить ресурс и снизить затраты на обслуживание. Уровень шума при этом удалось сохранить на уровне ременных аналогов благодаря специальным успокоителям и натяжителям. Для соответствия нормам Евро-5 двигатель получил сразу несколько технических решений. На впускном валу установили фазорегулятор, а на каждый цилиндр две форсунки вместо одной. Это позволило добиться оптимального смесеобразования, что положительно сказалось и на экономичности, и на экологичности. Система двойного впрыска обеспечивает лучшее распыление топлива и предотвращает образование нагара на клапанах. Однако за эти преимущества пришлось заплатить. В двигателе отсутствуют гидрокомпенсаторы, а значит, каждые 75-80 тысяч километров требуется регулировка клапанов, что делает обслуживание достаточно трудоемким и затратным. С увеличением пробега у многих владельцев проявляется еще одна особенность – повышенный расход масла. Конструкция облегченной поршневой группы с тонкими кольцами, призванная снизить механические потери, может приводить к повышенному угару. Особенно это заметно при агрессивной манере езды или частых коротких поездках на непрогретом двигателе. Для предотвращения проблемы рекомендуется использовать качественное моторное масло и периодически давать двигателю поработать на высоких оборотах. Список моделей, куда устанавливали этот двигатель, впечатляет. От Renault Logan, Sandero и Duster до Nissan Qashqai и Juke, а также Lada Vesta и X-Ray. На российском рынке этот мотор особенно полюбился за свою неприхотливость и способность работать на 92-м бензине без какого-либо риска. Ресурс двигателя составляет около 280 тысяч километров при условии своевременного обслуживания и использования качественных материалов. H4M не стал революционным прорывом, но оказался надежным и практичным решением, идеально подходящим для спокойной, размеренной эксплуатации. Это двигатель, который не обещает рекордов, но честно выполняет свою работу день за днем, оставаясь одним из самых сбалансированных и проверенных временем моторов в своем классе. В конце 1990-х годов, когда автопроизводители начали увлекаться сложными техническими решениями, Renault выбирает принципиально иной путь, основанный на ремонтопригодности. Инженеры создают двигатели, которые можно отремонтировать в гараже с минимальным набором инструментов, делая ставку на доступность, а не на технологическую сложность. Так появляются K7M и K4M. Моторы, в которых надежность была встроена не электроникой, а самой конструкцией и минимальным количеством уязвимых компонентов. Основой этих двигателей становится массивный чугунный блок цилиндров, решение, которое многие конкуренты уже считали устаревшим. Но именно этот подход обеспечивает феноменальную долговечность. Цилиндры растачивают прямо в теле блока, без съемных гильз, что исключает риск их проворачивания и снижает стоимость производства. Гениальность концепции заключается в максимальной унификации. Оба мотора используют одинаковую базу, отличаясь только головкой блока. 8-клапанный у K7M и 16-клапанный у K4M. Ременный привод ГРМ, одинаковый для обеих версий,
значительно упрощает обслуживание и снижает затраты на запчасти. К7М выдает 87 лошадиных сил, а его старший брат К4М – 106 сил. Но главное достоинство этих моторов – не максимальная отдача, а упрямая тяга с самых низов. Оба двигателя демонстрируют отличную тягу уже с 1500 оборотов в минуту, что делает их идеальными для городской эксплуатации и внедорожных моделей типа Duster. Обратной стороной такой простоты становится высокий расход топлива. В городском цикле он достигает 11-12 литров на 100 километров. Отчасти этому способствуют короткие передачи механических КПП и устаревшая четырехступенчатая автоматическая коробка передач. При качественном обслуживании эти моторы регулярно преодолевают рубеж в 400 тысяч километров. Чугунный блок отлично переносит перегревы, а износ цилиндров даже после сотен тысяч километров пробега остается минимальным. Однако у этих неубиваемых моторов и есть свои слабые места. При обрыве ремня ГРМ клапана гарантированно встречаются с поршнями. Восьмиклапанный К7М требует регулировки зазоров каждые 100 тысяч километров, а неудачная конструкция маслоотделителя часто приводит к течам масла. После пробега в 150 тысяч километров владельцам стоит проявить особую бдительность в отношении ремня ГРМ. При его замене рекомендуется сразу менять ролики и помпу. Экономия в несколько тысяч рублей может обернуться капитальным ремонтом. Многие опытные владельцы при капремонте устанавливают невтыковые поршни, которые предотвращают встречу клапанов с поршнями при обрыве ремня. Современные нормы экономии и экологии поставили крест на таких двигателях, как К7М и К4М. Их эпоха закончилась. Но именно эти моторы создали репутацию Рено как марки, чьи двигатели не боятся ни большого пробега, ни сомнительного сервиса. Они стали тем фундаментом, на котором выросла глобальная популярность бренда в 2000-х годах. В этом их главная, уже историческая заслуга. В 1998 году Renault создает двигатель, который пройдет через 3 десятилетия, не растеряв своей актуальности. F4R – это уникальный случай, когда один и тот же мотор с успехом работает как в бюджетных кроссоверах, так и в автомобилях спортивного класса. Основой становится проверенный чугунный блок цилиндров объемом 2 литра. Головка блока алюминиевая с 16 клапанами и гидрокомпенсаторами. Гениальность F4R в его вариативности. Существует около 50 модификаций этого мотора, отличающихся поршнями, распредвалами и степенью сжатия. Атмосферные версии развивают от 139 до 179 лошадиных сил, а турбированный F4RT выдает до 273 лошадиных сил. Атмосферные версии F4R становятся рабочими лошадками для Duster и Captur. Их главное преимущество – феноменальная надежность. При грамотном обслуживании эти моторы легко преодолевают 500 тысяч километров. Однако у поздних атмосферных версий обнаруживается серьезный недостаток. Инженеры повышают степень сжатия до 11,2, но оставляют старые поршни. При использовании 92-го бензина и пробеге около 120 тысяч километров маслосъемные кольца выходят из строя. Начинается повышенный расход масла. Спасает установка поршней от Megane с более низкой степенью сжатия. Турбированная версия F4RT, появившаяся в 2001 году, живет совершенно другой жизнью. Лишенная фазорегулятора, но оснащенная кованым распредвалом и усиленными поршнями, она становится сердцем спортивных моделей Renault. Турбина Mitsubishi TD04 служит не менее 150 тысяч километров, а вся конструкция демонстрирует завидную надежность. Фазорегулятор на атмосферных версиях требует замены каждые 60 тысяч километров. Его износ выдает характерное дизельное тарахтение. Катушки зажигания выходят из строя примерно с той же периодичностью. Задний сальник коленвала начинает течь после 100 тысяч километров пробега, а опора двигателя требует замены к этому же рубежу. Ремень ГРМ нуждается в замене каждые 60 тысяч километров. В эпоху легких алюминиевых моторов F4R кажется динозавром. Его расход в 11 литров на 100 километров и посредственная динамика проигрывает современным турбомоторам. Но там, где важна не эффективность, а выживаемость, F4R не имеет равных. Это последний представитель эпохи, когда двигатели проектировали с запасом на десятилетия эксплуатации. Он прощает плохое топливо, редкое обслуживание и суровые условия. Для рынков, где машины передают по наследству, они меняют каждые 3 года, F4R остается разумным выбором. Пусть и не самым современным, зато предсказуемым и долговечным. В 2001 году мир увидел дизельный двигатель
который переворачивает представление о возможностях малолитражных моторов. К9К становится не просто силовым агрегатом, а настоящим трансформером, который находит место под капотом автомобилей 3 континентов. От скромного Renault Logan до премиального Mercedes-Benz. Уникальность К9К проявляется в его невероятной адаптивности. Один и тот же двигатель в разных модификациях развивает мощность от 65 до 110 лошадиных сил, потому что инженеры Renault создают не просто мотор, а полноценную модульную платформу. Они тщательно подбирают каждую деталь, от типа турбокомпрессора до выбора топливной системы, чтобы двигатель работал на 30 различных моделях автомобилей. За годы производства двигатель проходит через 4 основных этапа эволюции. Сначала, с 2001 по 2004 год, он использует турбины Borg-Warner. Затем инженеры переходят на стандарт Евро-4 и дорабатывают систему впрыска. В 2008 году появляются версии с сажевым фильтром, которые соответствуют нормам Евро-5, а с 2012 года двигатель получает систему старт-стоп и увеличенный крутящий момент. К9К демонстрирует впечатляющую топливную эффективность. Всего 4 литра дизельного топлива на 100 км в загородном цикле. Но главное его достоинство проявляется в гибкости настроек. Специалисты по чип-тюнингу увеличивают мощность двигателя на 25% без вмешательства в механическую часть, поэтому он становится особенно привлекательным для энтузиастов. Ресурс этого двигателя напрямую зависит от условий эксплуатации. При грамотном обслуживании и использовании качественного топлива К9К преодолевает 400 тысяч километров, а отдельные экземпляры достигают полумиллиона километров. Однако владельцы, которые пренебрегают правилами эксплуатации, сталкиваются с тем, что ресурс сокращается вдвое. Разные поколения двигателя имеют характерные особенности. Ранние версии, которые выпускают до 2009 года, страдают от износа распредвала и вкладышей коленвала, поскольку предыдущие владельцы экономят на масле. 3 разные топливные системы у К9К ведут себя по-разному. Delphi не любит, когда в топливо попадает воздух. У Continental со временем изнашиваются пьезофорсунки, а система Bosch требует, чтобы в баке всегда было топливо. Работа на пустом баке быстро выводит ее из строя. При покупке автомобиля с двигателем К9К важно учитывать 3 ключевых фактора: год выпуска двигателя, производителя топливной системы и реальность пробега. Потому оптимальным выбором становятся двигатели, выпущенные после 2009 года, с документально подтвержденной историей обслуживания. К9К доказывает, что универсальность не противоречит надежности. Он служит основой для автомобилей разных классов и марок, сохраняя при этом узнаваемый характер и рабочие качества. Однако его долговечность напрямую зависит от отношения владельцев. Правильный уход делает К9К образцом экономичности, тогда как пренебрежение обслуживанием превращает его в источник постоянных проблем. В 2005 году происходят знаковые события в мировом двигателестроении. Французские и японские инженеры объединяют усилия, создавая дизельный двигатель, который должен объединить лучшие черты 2 автопромов. Так появляется М9Р. Мотор рождается на пересечении 2 инженерных философий. От европейской школы он наследует мощный чугунный блок цилиндров и передовые системы турбонаддува. Японский подход проявляется в тщательно продуманной конструкции головки блока с гидрокомпенсаторами и цепным приводом ГРМ, изначально рассчитанным на весь срок службы двигателя. Производитель предлагает 3 основные версии мотора, каждая из которых находит своего покупателя, от базовой 130-сильной версии для легковых автомобилей до специальной коммерческой модификации с пониженной мощностью для микроавтобусов. М9Р получает передовую систему Common Rail от Bosch с рекордным для своего времени давлением 1600 бар. Инновационные пьезофорсунки обеспечивают беспрецедентную точность впрыска, а турбины Garrett с изменяемой геометрией позволяют достигать максимального крутящего момента уже на 2000 оборотах. Номинальный ресурс двигателя достигает 350 тысяч километров, однако эта цифра справедлива только при безупречном техническом обслуживании. М9Р демонстрирует высочайшую требовательность к качеству расходных материалов. Он нуждается в исключительно качественном дизельном топливе и своевременной замене масла не реже, чем каждые 10 тысяч километров. Регулярная чистка системы ЕГР и тщательный контроль состояния цепи ГРМ после 200 тысяч километров пробега становятся обязательными процедурами для сохранения заявленного ресурса.
чувствительные к качеству топлива пьезофорсунки и склонные к износу двухмассовый маховик, часто требующий замены после 150 тысяч километров пробега, становятся основными проблемными точками двигателя. Система очистки выхлопных газов, особенно в версиях с экологическим стандартом Евро-5, требует постоянного внимания. Сажевый фильтр и клапан ЕГР регулярно засоряются при использовании некачественного топлива. Процедура технического обслуживания М9Р требует специального оборудования и высокой квалификации механиков. Пьезофорсунки не подлежат восстановлению и требуют полной замены, что существенно увеличивает стоимость обслуживания. М9Р становится последним представителем эпохи мощных дизельных двигателей Renault. В 2015 году его сменяет более компактный и экономичный R9M объемом 1,6 литра. Примечательно, что оригинальная конструкция оказалась настолько удачной, что М9Р продолжает выпускаться для коммерческого транспорта, демонстрируя впечатляющую жизнеспособность. Этот двигатель наглядно показывает, как международное сотрудничество способно порождать выдающиеся инженерные решения. В конце 1990-х годов обновленный дизельный двигатель Renault G9T начал устанавливаться на флагманские модели бренда. Этот мотор, к тому моменту уже прошедший несколько модернизаций, должен был стать олицетворением прогресса французских дизелей. G9T создавался как флагманская разработка для топовых моделей Laguna, Espace и Velsatis, но его судьба сложилась противоречиво. Французские инженеры создают необычную схему привода вспомогательных агрегатов. Коленчатый вал через шестерни приводят водяной насос и ТНВД, создавая сложную кинематическую цепь. Масляный насос получает цепной привод, а система ГРМ объединяет ременную передачу с балансирными валами. Такое решение становится источником будущих проблем. Двигатель объемом 2,2 литра развивает мощность от 90 до 150 лошадиных сил в разных версиях. Чугунный блок цилиндров и 16-клапанная головка с гидрокомпенсаторами должны были обеспечить надежность, но сложная конструкция стала ахиллесовой пятой мотора. Турбокомпрессоры Garrett в различных модификациях позволяли достигать крутящего момента до 320 ньютон-метров. Владельцы сталкиваются с частыми отказами редукционного клапана масляного насоса, что приводит к масляному голоданию. Шестерни приводов вспомогательных агрегатов требуют регулярной замены, а регулировка зазоров балансирных валов превращается в сложную процедуру с подбором прокладок из 23 вариантов. Топливная система с пьезофорсунками чувствительна к качеству дизельного топлива, а турбокомпрессоры часто начинают пропускать масло. Электрические проблемы проявляются в виде износа проводки к датчикам валов, что полностью блокирует запуск двигателя. Капитальный ремонт G9T оказывается экономически нецелесообразным. Коленчатый вал не подлежит шлифовке, что вынуждает владельцев менять вкладыши каждые 40-50 тысяч километров. Стоимость оригинальных запчастей и сложность работ часто делают покупку контрактного двигателя более выгодным решением. Производитель даже выпускает специальную техническую памятку с описанием характерных неисправностей, что свидетельствует о системных проблемах конструкции. Несмотря на недостатки, G9T становится важной вехой в развитии дизельных двигателей Renault. Накопленный опыт позволяет создать более успешные последующие модели, а некоторые экземпляры при бережной эксплуатации все-таки преодолевают рубеж в 300 тысяч километров. Этот двигатель демонстрирует, как излишняя сложность может перевесить инженерные амбиции. Он остается в истории как пример того, что даже продуманная конструкция требует тщательного анализа надежности каждого компонента. В 2012 году под капотами Renault Megane и Scenic появляется принципиально новая силовая установка. H5 FT не просто очередной малолитражный двигатель, а сложный инженерный продукт, созданный для современных экологических стандартов и городской эксплуатации. Четырехцилиндровая конструкция объемом 1,2 литра полностью выполнена из алюминиевых сплавов. Инженеры применяют плазменное напыление на стенки цилиндров вместо традиционных гильз, что снижает трение и улучшает теплоотдачу. Система включает два фазовращателя на распредвалах, непосредственный впрыск топлива и малоинерционную турбину Garrett. Мощность варьируется от 114 до 130 лошадиных сил, а крутящий момент достигает 205 ньютон-метра. Такие показатели позволяют компактным хэтчбекам сохранять уверенную динамику даже при полной загрузке. Экономичность сочетается с хорошей эластичностью. Максимальный крутящий момент доступен уже с низких оборотов. Привод ГРМ использует цепь, номинальный ресурс, который производитель оценивает в 200 тысяч километров.
Отсутствие гидрокомпенсаторов требует периодической регулировки клапанов каждые 50-60 тысяч километров. Антифрикционное покрытие деталей ЦПГ и графитовые вставки на поршнях снижают механические потери. Владельцы отмечают чувствительность двигателя к качеству обслуживания. Растяжение цепи ГРМ может происходить раньше заявленного срока, уже после 100 тысяч километров. Повышенный расход масла становится распространенной проблемой, требующей постоянного контроля уровня. Система непосредственного впрыска склонна к образованию нагара на впускных клапанах. Производитель рекомендует периодическую профессиональную очистку топливной системы. Фазорегуляторы и датчики управления двигателем могут выходить из строя, проявляясь неустойчивой работой на холостых оборотах. Капитальный ремонт осложняется конструкцией блока цилиндров. Отсутствие гильз делает восстановление экономически нецелесообразным. Замена цепи ГРМ требует специального оборудования и квалификации. Электронные системы управления нуждаются в регулярном обновлении программного обеспечения. H5FT демонстрирует, как современные экологические требования влияют на конструкцию двигателей. Он предлагает хорошую удельную мощность и экономичность, но требует строгого соблюдения регламента обслуживания. Ресурс в 250 тысяч километров достижим при использовании качественных расходных материалов и своевременном устранении возникающих проблем. Этот двигатель отражает общую тенденцию к созданию компактных и эффективных силовых установок, где надежность достигается не запасом прочности, а точным расчетом и соблюдением условий эксплуатации. Какого двигателя не хватает в этом списке? Пиши в комментариях под этим видео. Делись этим видео с друзьями и не забудь поставить лайк и подписаться на наш канал, чтобы не пропускать интересные видео.